Здравствуйте, почтеннейшие дамы и господа. Казин Василий Васильевич. Эх, Сергей, ты сам решил до срока завершить демоны хвалнений круг. Знал ли ты, что станет одинока песнь моя, мой приумолкший друг? И каким родным по духу словом пели мы, и песнь была тиха. Видно, под одним народным кровом мы с тобой растили дар стиха. Даже и простое восклицание часто так и славило без слов, что цвело певучее братание наших русских песенных стихов. И у нас, о свет воспоминаний, каждый стих был нежностью похож. Только мой вливался в камень зданий, твой в густую золотую рожь. И, влеком судьбою полевою, как и я, судьбою городской, ты шагал крестьянскою тропою, и я шагал рабочей мостовой. Ты шагал, и мир, вбирая взглядом, вдохновением рвался в пастухи. Милым, пестрым, деревенским стадом пред тобой стремился мир стихи. На пути и нежный, и кудрявый ты вкусил горячий мед похвал. И кузнец, создатель каждой славы, и тебя, мой город, петь призвал. Пел, но в нем пристрастием непрестанным, утвердив лихие кутежи, сам затмил ты огневым стаканом золотой любимый облик ржи. Где же ты, зеленых кос небрежность? Где пробор березки при луне? И пошел тоскливую мятежность разноси, как песню по стране. Знать не смог ты, друг, найти покою, и под пьяный тягостный угар затянул смертельною петлёю свой чудесный стихотворный дар. Хоть земля твой облик крепко скрыла, мнится бледной памяти моей, что вот-вот и свежая могила вспыхнет золотом кудрей. И стихов испытанная сила запоет о благости полей. Всем спасибо.